Осака, возможно, самый зацепивший меня город в Японии. Он мне зашел еще в 23 году. Ссылка на видео об этом в правом верхнем углу экрана. Город понравился отличным сочетанием большого мегаполиса и местного колорита. Но тогда мне не удалось побывать внутри замка Осаки, одной из главных достопримечательностей города. Так что 600 километров за почти 6 часов, 4 поездами с самого утра, и к обеду я уже был в центре третьего по величине города Японии. Первым же делом я пошел к замку, но главным интересом был даже не он сам, а сад Нисинамару внутри крепости. Кстати, да, замок Осака – это не только непосредственно сам замок, а довольно большая территория крепости, обнесенная стенами, с садами, аллеями и целым рядом построек. Так вот, фишка в том, что в этот раз я там оказался 7 апреля, как раз в период цветения сакуры, а в саду Нисинамару этой сакуры просто море. В общем, прогулка по вот этим всем аллеям, да еще и с видами на знаменитый японский замок, это было очень красиво и сказочно. Настоящая японская классика. Внутрь замка тоже заглянул, благо очереди в этот раз не было. Там оказался довольно типичный музей на 8 этажей, с экспозициями истории крепости и быта в Японии в средние века. Это побольше. А на самом верху смотровая площадка по периметру. Вот она-то мне в самом замке больше всего и понравилась. Кстати, аллея в саду Нисинамару в период цветения сакуры вечером после захода солнца подсвечивается. И я думал туда еще раз заглянуть. Но мой билет в сад оказался одноразовый, а очередь на вечерний вход показалась мне не совсем адекватной. Так что я прогулялся обратно к замку, чтобы со стен сверху посмотреть на подсвеченную сакуру в темноте. Цветущая сакура с ночной подсветкой. Были мысли туда попасть, тем более я в этот сад уже 3 часа назад я там был. Так что билетик у меня был, но этот билетик уже не действителен, а за новым стоять в очереди, там 100 с лишним метров в очередь, короче говоря, не стал. Но даже снаружи красиво. Это я снимаю со стороны замка Осаки из крепости. А вот и сам замок. Ну и что делать в Осаке в темное время суток? Да, конечно же, пойти в район Дотонбори. Я бы сказал, что эта улица – отражение стереотипного представления о японском мегаполисе, который у всех нас создали кино и интернет. Небоскребы, красочные вывески, куча экранов с рекламой, море света и толпы людей, гуляющих по улице. Это все Дотонбори.
いかがですか？Thank you. Let it all go. Кстати, на тему контингента, вот именно в районе Дутонборе, вот пока гуляю за час, уже несколько раз слышал русскую речь. И в замке Осака тоже была русская речь. Не то чтобы часто, но европоидов здесь в принципе немного. Но в общей сложности, наверное, вот так вот русскую речь слышал больше 10 раз уже точно за сегодня. То есть достаточно много все-таки людей русскоязычных. Стритфуд, рестораны, магазины, увеселительные заведения. Но буквально в 50 метрах в сторону от этой улицы уже тишина. В общем, Дутонборе в очередной раз оставила у меня очень яркие впечатления. Как Осака в целом. Всей этой красочностью центра, величественностью классической японской крепости и, конечно же, красотой цветущей сакуры.